И как всегда, всем привет от нашего сервиса. BMW X3, 2-литровый дизель, ребята. Ну что, берегите мотор, не наливайте много масла. Перелил масло, выдавило сальник, вот он, задний двигателя. Съем коробки, естественно, замена сальника, ну и маленький головняк. Если потребуется все-таки, мы всегда готовы оказать помощь. Звоните, телефоны все указаны на сайте.